Dari atas, ah. Dari atas, ah. Yeah. говорит, мама русская, а папа доктор. и украинцы решают, как нам здесь Почему они за нас решают? Сегодня прохладнее стало, я оставил детей дома. А вчера я пришел и подержал. Если бы здесь было опасно, я бы шестилетнюю дочь с собой не тащил. Главное, чтобы вы передали всем, что здесь у нас. Покойно. Не И тем Вер, Мы же снимаем, мы, значит, покажем это. И тем ну, вот нас будет. уже снимали, но АТР показывает свое. Ну, Киевские а каналы украины, показывают свое. А, а вы что нам Ну вот. А чем отличается? Китайский. Я пришел, и мои друзья, пришел, чтобы обозначить. А они тут были. Да. Я абсолютно без маски. Там на площади Ленина итальянские журналисты премьера работали. Раша Тудей приехала. А вчера там новая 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 А вчера там новая я, конечно, Я вчера а... сидел до трех часов ночи и ждал, чтобы хоть кто-то высказал мою позицию от Дон, меня. Извините, а, можете спрашивать, как у вас зовут? Мирошиченко Игорь угу. И вы живете здесь? Я да? родился и вырос и 47 лет, проживаю здесь. Мои дети родились здесь. Мои родители, отец, мать Сумской области. Я родился здесь. Как бы по документам мы все украинцы. Мои родственники вон мне звонят сегодня из Дубна, из Ровной, из Западной ну, как так, как получилось так, что твоя, твоя э, тетка вяжет носки на Майдан, покупает секонд-хенд, распускает нить, вяжет носки на Майдан и отправляет поддерживать Майдан. А я здесь племянник не поддерживаю. Как получилось так в одной семье? Они для меня, ну, они... Надо было подождать еще полтора года. Сделали выборы, проголосовали. Мира. Так, так все могут менять власть. Сейчас та власть пришла, мы сейчас соберемся, поем ее опять. Так можно ее без конца менять. Если вы образованное и образованное, как бы, передовое демократическое общество, давайте жить по закону, по прописанным законам. Не каждый сам себя. Законы пишутся одни для всех, не каждый. Для Турчинова один закон. Он, закон он для всех один. Подождите полтора года. Придут другие выборы, придут другие выборы, выберем Турчинова, Пlease, будет, будет так. Спасибо. Пожалуйста. Все, я в китайском телевидении. На моей. На моей. А что за канал безопознавательный из А Китай? Вот китайский. Вы вопросы мне будете задавать? Давайте посмотрим. А можно спрашивать, как вас Лена. Ну, фамилию я не буду говорить. Ну, потому что у меня... Ну, и известная тоже, но у меня просто... Да, в общем... Правоохранительные органы, которые были в Украине. Мы не боимся, мы их поддерживаем. Поэтому... Я не боюсь. Ну, моя фамилия, моя фотография находится в списке возмездия Это американские телевидения? Они объявили на меня охоту еще с декабря месяца. Они указали все мои данные в и указали, что я фашистка, экстремистка, предательница родины Украины, расхода общества, мне нам чтобы... У них есть такой контакт и грязь. Мало того, что ВКонтакте продажная сеть, потому что дуров поддерживают с самого начала. И мало того, что они в этой контакте у них куча страниц правых, у страницы все, что они пишут, все, что они и наблюдаю э, за этим, потому что врага нужно знать изнутри, и планы врага всегда нужно изучать, это стратегия войны. Поэтому э, войну объявили нам они, мы здесь. никто, э, никто ничего не объявлял. Здесь живут нормальные жители Крым, здесь живут нормальные жители, э, которые, э, да, которые выполняют правила. Э, да какой мое то есть каждый человек... Э, есть, есть первый, да, второй, третий... <свят> то есть э, жители Юго-Востока, все, кто стояли на Майдане, то есть э, майданутые, да, как мы здесь называем, потому <свят> что по-другому этого слова никак нельзя сказать, я знаю с первого вкуса все, что там происходило. Я знаю все, как было, что делали, как кидали э, коктейли молотого, как жгли бедных мальчиков, вышек этих, э, которые мясом были поставлены вперед, э, да. вы думаете, они делают так здесь? Да, мы. Я уверена в этом. Мой дед в 1953 году служил в Львове. Их никогда. В увольнении не отпускали по одному. Их отпускали вдвоем или втроем, потому что по одному они русских солдат загоняли в угол и убивали. Вот, я знаю об этом. Потому что я сама из семьи потомственных офицеров. Моя бабушка – герой Советского Союза, разведчица. В, моей, э, в России есть улица ее имени в одном из городов. Здесь мой брат служит в российской армии. Сейчас. Э, мой отец был офицером и не принял украинскую присягу потому что он присягал на верность России, Советскому Союзу. И ушел из армии сразу же в 91 году. И то, что происходит здесь сейчас, это просто, понимаете, оккупация происходит не россиянами, а бандеровцами, которые никогда не любили Украину. Теперь завтра. Ну вы сами видите их здесь? Ну я не вижу. Они в Украине. Я вам сейчас говорю о том, что оккупация происходит повсеместная в Украине. Бандер. Они хотят приехать в любой регион и захватить его силами. Такими же, как они захвачивали на Майдане. Они И в Крыму, конечно. Есть. А что вы хотите? Вы думаете, что здесь они не приедут сюда? Они уже Просто здесь, да? если они сейчас приедут